Всем привет, ребята! С вами я, принцесса Единорог Элла 2. И, как видите, я наконец-то снимаю, как я пою песни из Симбочки. Ну что ж, смотрите, какие я буду песни петь из видео Симбочки. Вот. Я сама их выбрала. Какие мне нравятся, какие смешные, и какие интересные, привлекательные. Но вы не забудьте поставить лайк и подписаться на канал. Хорошо? Ну а мы начнем. Привет, знаю, что в субботу мы не ходим на работу, а у нас суббота каждый день. Тру-тру-тру. Хозяин не пускает меня гулять. Я хочу гулять, не хочу играть. Я буду умолять, вы хотите орать. Я хочу гулять, ну выпусти меня гулять. Но он не понимает моих кошачьих слов. А если он не знает, на что я готов, я закрою дверь и бегу скорей. Кошечка Мурздей, с последней парты напишу тебе песню для кота Чарта. Кошечка Мурздей, белая шерстка, ты мне нравишься тем, что в глазах моих блески. Мурздей, ты такая милая, кошечка очень красивая. Почему не видишь моих чувств? Теперь меня охватила грусть. Хожу весь день я за тобой. Сердечко я свое не скрою. Но ты его мне разбиваешь. Какая жестокая ты бываешь. Подруги летним днем нам сходим под дождем на Симба Бенчика и хозяин на. И мокренькая бусинка. Тру-тру-тру. Я пытаюсь позвать официанта, моргая с рукоморца. Ты почему заморгал? Что-то мне попало в глаз. Дай помогу достать. Спасибо, нет, жизнь дорога. Бонжур. Вы так моргали ко мне, ведь с вами чудачка сидит. Тру-тру-тру. Нет, ну и славно. Бон аппетит. Чик. Амофалес. Тру-тру-тру-тру. Амофалес, тру-ту-ту, тр. Амофалес, тру-ту-ту, тр. Амофалес, тру-ту-ту, тр. Я Бенчик, настоящий пацан. А ты не бойся, подойди, выворачивай карманы. На районе я всегда хулиган. От разборок у меня есть ссадины и раны. Да и не надейся, что тебе в дорогу не перейди. Ведь черные коты всегда везде жертву себе найдут. В костюме Адидас сижу, а лапки говорят милые. Но я тебе покажу сейчас твое лицо тупо. Где Симба? Тигра, а откуда ты? Я имею в виду, откуда ты пришла? Я не такая, как все. И не такая, как вы совсем. У меня было много проблем. Но тебе знать-то это зачем? Ну расскажи. Ну ладно. В детстве я была оторвой крыши, но за это меня выгнал злой отец хозяйки бывшей. Я по улицам скиталась. Как же грустно было, что я с хозяйкой рассталась. У-у-у, тебя заберу, тигрой назову. Сказал мне неизвестный. Он забрал меня домой. Какой же парень, он чудесный. Ну а кто этот парень? И где ты жила? Тигра, у меня много вопросов. Всему свое время. Привет. Придумал песню? Да, но я думаю, мы с тобой вдвоем будем. Это Бантик. Она очень крутая. Под любую песню сможет барабанить. Ту-ту-ту. Хорош стесняться. Что будем играть? Зеленые глаза ее меня так тянут. Об этом повторять я не устану. Стоп, стоп, стоп. Ты обещал жесткий рок. А это что за сопли? Нужна уверенность, нужен призыв, нужна смелость. Мурздей, если бы ты только знала, как же все меня это достало. Надоело между нами расстояние, я тебя приглашаю на свидание. Я хочу сказать, что некоторые песни мне не понравились, а некоторые понравились, где я спела. Ну а теперь
бонусная песня, которую я обещала спеть кое-кому. Давайте, погнали. Раз, два, три, четыре. И мне понять, что я хочу. Сама не знаю, я не шучу. Чёлочка на боку. Не знаю, что я хочу. Гулять или рок-группу. Мурздей. Мур-мяу. Не знаю, чем занять себя. Мурздей. Мур инсайт. Everyday. Every night. Все. Очень короткая премьера получилась и видео. Ну а если вам понравилось, как я и говорила, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока-пока!